стрежень на простор речной волны выплывают расписные острогрудые челны. На переднем стень хоразин, обнявшись, сидит с княжной, свадьбу новую справляет сам веселый хмельной. Слышен ропот, нас на бабу променял, только нож с ней право сжался, сам на утро бабой стал. Этот ропот и насмешки слышит грозный атаман, и он мощною рукою обнял персиянки стан.
черва, молча слушает хмельные атамановы слова. Волга, Волга, мать родная, Волга русская река, не видала ты подарка от донского казака. Мощным взмахом поднимает он